точно сюда. Весело ему. Нам поторопиться, что ли? Эй, у меня ж ножки коротенькие, не могу быстрее. Хинки. Так ты не споткнешься и не упадешь. Спасибо тебе. Что такое? Там что-то есть. Ого! А это что такое? Это слизь. Реально! А вот и суперизвестный ремурчик. Тельце такое же упругое, как желешечка. Любопытно, какой он на ощупь. Так и хочется пожамкать.